Сегодня в начале 8 часа утра в предрассветных сумерках в коллективном саду «Трансформаторщик» вспыхнул садовый домик. Сначала один, потом еще один, а потом еще. В общем, к тому моменту, когда огнеборцы подтянулись к эпицентру огня, трансформаторщик полыхал на 120 квадратах, дома горели на 3 садовых участках. Середина началось, вот с этого было. Посередине такой. Центральный такой. Да, да. Сильный ветер был, вот, и дома пятой степени стойкости, то есть деревянные, сухие, распространялось быстро очень пламя. И в соответствии с тем, что был ветер, соответственно, оно разносилось по соседним участкам. Из-за чего вспыхнул первый средний дом, выясняют эксперты ИПЛ. Но вообще зимой в саду причин может быть несколько. И печка, и обогреватель, и электричество коротнувшее. В общем, спасатели МЧС ехали в потьмах на тушение одного дома, а приехали на тушение 3 домов с не очень-то хорошей перспективой увеличения этого числа. Пришлось поднимать ранг пожара до 1 БИС и вызывать дополнительные силы и средства. По счастью, ветер оказался не настолько мощным, чтобы в присутствии пожарных разметать пламя дальше по округе. Да спасатели ему и не позволили это сделать. В итоге 3 семьи остались без огородного пристанища. Но главное, жертв среди разумных нет. Ну а все остальное поправимо, особенно если оно застраховано на всякий пожарный. По прибытии к месту вызова было обнаружено, что 11:45 горит 3 садовых дома. В связи с интенсивным распространением огня номер пожара был поднят. Значит, на тушении работает 5 единиц техники, 20 человек личного состава. Пострадавших на пожаре нет. На тушение подано 4 ствола Б. Общая площадь составила 120 квадратных метров.